слезами маленькими. Лежит он напружиненный и белый. А я должна приросшие менты сорвать одним движением смело. Одним движением так учили нас. Одним движением только в этом жалость. Но встретившись со взглядом страшных глаз, я на движение это решалась. На бинт я щедро перекись лила, стараясь отмочить его без боли. А фельдшерица становилась зла и повторяла: «Горе мне с тобою! Так с каждым церемонится беда, да и ему лишь добавляешь муки». Но раненые метили всегда напасть в мои медлительные руки. Не надо рвать приросшие бинты, когда их можно снять почти без боли. Я это поняла. Поймешь и ты. Как жалко, что науки доброты нельзя по книжке научиться.